Без культуры развитие общества невозможно. Где проще всего развивать культуру а – это наши дворы. Каждый двор – это как человек. У каждого человека есть своя изюминка, так и у каждого двора есть своя изюминка. Вот мы в своем дворе эту изюминку нашли и превратили двор в площадку для культурных мероприятий. Назвали его «Двор-сцена». Школа культуры соседства как раз позволяет развить проект в своем дворе и объединиться с соседями. Мы будем учиться, как проводить экскурсии в своем дворе, мы будем учиться искать ту историю и изюминку, которая есть в каждом человеке и в каждом дворе. Какая-то легенда живет обязательно. Когда мы ее найдем, мы научимся ее развивать, правильно планировать все, привлекать финансирование для воплощения нашего проекта. thank <laughs> you Ми шукаємо ініціативних сусідів, що готові створити нові культурні простори, які будуть вирішувати локальні проблеми, як сусідів, так і можливо навіть району чи міста. Ми б хотіли, щоб результати роботи школи, виконані проекти, були представлені на великому фестивалі дворів Одеси. Приходьте на школу культури сусідства. Ми будемо тут спілкуватися, знайомитися і формувати нову спільноту дворів Одеси, і це буде весело.